Дорогие друзья, товарищи, комсомольцы всех поколений, Ленинскому комсомолу исполняется 100 лет. Миллионы парней и девчат в нашей стране гордо носили на груди комсомольский значок. Эта организация стала для них особой жизненной школой. Комсомол помог закалить сердца и души, наполнить их верой и отвагой, поднять на борьбу за идеалы добра, справедливости и дружбы народов. Одухотворенность и великие идеалы освещали лучшие поступки комсомольцев. В городах и далеких станицах, во всех уголках страны Советов, вступая в комсомол, мы принимали эстафету славных поколений, строителей Днепрогресса, Магнитки и Турсиба. Мы взрослели не только годами, мы вбирали в себя силу и мужество Николая Островского и Зои Космодемьянской, молодогвардейцев Краснодона и подольских курсантов, наших отцов и матерей. Это помогало трудиться на комсомольских стройках, на Целине, в покорении космоса, на возведении Братской ГЭС и Байкало-Амурской магистрали. Мы знаем, что миллионы наших товарищей прошли дорогой бесстрашия и созидания, прожили жизнь достойно и ярко. И можем честно сказать себе, что наши дела пополнили копилку великих свершений. Нам есть чем гордиться, что защищать, ради чего жить и трудиться. Сколько бы ни прошло лет со дня получения комсомольского билета, мы не расстаемся с нашим юношеским братством и потому по-прежнему считаем себя комсомольцами и комсомолками. Мы сохранили славный молодежный союз в лихую годину. Сегодня его пополняют новые поколения парней и девчат. Важно помнить, комсомолец – это прежде всего человек твердых убеждений. Его главные достоинства – это не только энергия молодости, но и глубокие знания, вера в победу и справедливость. А значит, нужно воспитывать в себе чувство патриота и интернационалиста, уважать традиции своего народа, продолжать историю борьбы за права трудящихся. Мы верим в будущее ленинского комсомола и смотрим в 21 век с оптимизмом. Уверен, что мы сможем преодолеть все напасти и возродим мощь и величие страны на основе обновленного социализма. Да здравствует героический ленинский комсомол! С праздником, дорогие товарищи и друзья!